На море едешь или дома остаешься? Ну вставай. Время 4:18. Лезь. Ку-ку. Давай глаза открывай. Вы поняли, я еду на море. Я уже переодела штанишки, причесалась, осталось переодеть верх. Я заправлю кровать, потом пойду позавтракаю и почищу зубы. И мы поедем, начинаем! Уже убралась, сейчас пойду переодеваться. Вот я переоделась, сейчас буду завтракать домиком в деревне. Не-не-не, это не реклама. Позавтракала, почистила зубы, я чуть-чуть охрипла. Сейчас 4:59. Я очень хочу спать. Так что наверное, у меня еще много времени, я пойду поснимаю влог. Кстати, подписывайтесь на мой лайк. Я ссылку оставлю в описании. Я уже приехала, я в аэропорте. Все, мы прошли. Мы идем в посадку. Да не особо. Нам налево надо. Бизнес-класс. Что-то мы опять паспорт даже не посмотрели. Да, он так. Он так формально свою работу Да. выполняет. Для виду, для галочки. Ну, он видно, у него рожа такая. Мерзкая рожа. С такой рожей не перейти. Заходим в самолет. Вот тут потеплее уже. О, нормально. О, красота. Сейчас минус 2 градуса. Летом нет, этих нет. Какой у нас, пап? 42. 42. Вот, зато рядом. С крылом. Все, мы едем. У нас вид из окна. Вот. Да так. Смотрим, что у нас тут есть. Инструкция. Так, надо отзвук. Журнальчик. Все один журнал. Вот такой. Это меню. Столик. 30. Вот такой стол. Сейчас его убрать. Это телевизор, на нем можно что-то смотреть. Но мне кажется, он сломан. Или просто выключен. Боевое место. Окно. Подлокотник. Кресло. Стол. Телевизор. Платный. Свет. Регулятор чего-то там. Самое главное, ремень. Это самолет, на котором мы летим. Прям фига себе. Снег смывает.
антиобледенитель. Это было классное шоу. Самолет. Везешь, ебать.